Нет. Где я? Влад, ты где? Ты куда? Привет. Привет. Что это за фигня происходит сегодня целый день? Хрень какая-то. Ну ладно, пошли. Что мне с руками? Что это за хрень? Что не с руками? Я что, негра превращаюсь? Он не идет. Наконец-то мы выбрались из этого леса тупого. Ага, не спорю. Капец. Кстати, я в другой одежде. Или мне кажется? Нет, а в этой был вроде как. Ну ладно. Что-то мне башка болит. Можно тут лес опять вернемся? Ни одного у тебя. Зачем? Разведаем, может. Сейчас. Ладно, пошли. Смотри, пойдем. Нас сюда. Мы там были, а нас телепортировалась сюда. Так, это вообще, значит... мы вообще что... Вообще, куда и что мы сделали? Даже не помню. Мы сделали, получается, временную петлю. Мы типа из одной петли переместились в другую. Ну, вот противоположная, вот эта сторона петли, вот другая сторона петли. Ну, вы, получается, дома, да? Нет, мы не дома. Во-первых, чтобы попасть в временную петлю, по идее, надо разогнаться с такой скоростью, с такой, которой мы можем пролететь через вселенную. Ну, как сказать, как скорость, и когда скорость сильно быстро, то можно, по идее, в атмосферу. В атмосферу можно лететь, по идее. Но мы же такую скорость не наберем же. Я помню, мы зашли в тот портал, который был в начале, и нас сюда переместило. Ну, если нас сюда переместило, то как объяснить то, что... Нас вообще сюда переместило. Почему? Помнишь, я читала про эту больничку? Угу. Ну, вот, может быть. Ну, тогда, знаешь, мало ли что нас случится, так что... Господи, погнали. Я помню, ты читал про эту больницу. И что этот лес проклятый. Ну, короче, там раньше была психушка, с которой... Я не помню, что там находил. Вроде бы зеленый, что они просто сейчас как в тумане все. Ребят, я думаю, когда мы будем уже близко хотя бы, то мы вернемся. Фух, ребят, все, мы почти уже дошли. Очень долго ходить. Если что, нас оператор подвез. Если что, я напоминаю то, что мы находимся в 200 километров от радиационной зоны. Мы с собой взяли специальный телефон. Короче, там как только какая-то радиация слышно, то Там вот он мигать. Фонарик будет мигать. Да. Типа что-то такого. Ну, короче. Нам его было очень сложно достать. Он дорогущий. Да. Ну, как дорогущий, нормально, но дороговато. Так. Идем. Ага. Блин, трасса страха какого-то. Вот этот лес. Так. Да, этот лес. Еще ежик сдохший. Ой. Так, ладно. Успокоились. Надо... Теперь нам надо среди этих всех деревьев, что ли, этот портал искать? Ну, не знаю, например. Ап. А ну, проверь. О, фонарь. Еще. Значит, тут опасно. Ну, не сильно опасно. А где тропика? Надо возле деревьев смотреть. Вот он мигает. Ага.
Значит, Надо быстрее бегать. блин. Нормально. Возле деревьев, возле тех пеньков. Подожди. Где Тоже эти мешает. пеньки? А где эти пеньки? Раньше Не пеньки. понимаю. Смотри, я иду так прямо, когда сворачивал. А ну иди сюда. Возле какая-то честно. Возле пеньков. Вот ты, блин, капец. Возле пеньков. Если оно тупо не пиликает, Возле, вот оно, тут очень сильная радиация, значит, все. возле пеньков посмотри. Ну, вообще, минимум. Блин, это очень плохо. Если вырубается уже фонарик там, то это просто здесь радиация, мы сдохнуть можем. Хотя можем, но не совсем. И что нам теперь делать? Искать этот портал, что ли? Да, блин, это на приколе, это вторая неудача, честно. Так, давай искать будем. Нашел. Давай еще поищем, может быть. Давай. Так. Ну, я тут не вижу больше ничего такого похожего. Ну, я думаю, не могли бы мы вот такой бы портал зайти. Так, ну ладно. А может это? Нет, слишком широкий Итачи. Итачи. танчик с накрашенными ногтями. Хреновенький какое-то дело, да. Ну, может это и это быть, и это быть, и... Может вот это портальчик огромный. Не вот это, а вот это, блин, портальчик. Давай зайдем хотя бы, ну, примерно. Вот Короче, нет, я не хочу этот. Короче, давай. Ладно, пошли. Раз, два, три. ой-ой-ой. Карта, что ли? Карта. Ладно. Ты ничего не заметил, нет? Не понял. Нифигашеньки. Телепортация. Оружие. Так, ну, то, что мы не удивляемся, ребят, не удивляйтесь, потому что для нас это уже нормально. Ну как это нормально? Винома, но в принципе привычно. Камни, ё-моё. О, давай будем Они туда. разве были? Нет, не помню, камней раньше не было. Не было. Не было. Фига ли они появились? Короче, я Я в Майнкрафте. тебе утверждаю, что это вот этот портал. Или... Хорошо. Значит, заходим в него. Что-то хреново. Не понял? А я сразу заметил солнце. Я сразу вижу ежика дохлого. Ага, которого мы в прошлой части видели. Все получается. Какие камни, как-то там кого-то похоронили. Ни одного. Получается, все, мы выбрались из этого леса, чтобы мне что-то пришло. Вы прошли квест «Радиация». Ни хрена себе. Прошли квест радиации. Что, подписчики все делали? У нас подписчиков нет. Мушка на дереве застряла. Алло. Вона від Альфа-банку. Идите в жопу. Ладно. Ну все, ребят, на этом все. Квест закончился. Я так думаю. Больше мы сюда не вернемся. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки за наше С вами я старание. был ВЛД. Влад, то есть я Лера. Пока.